Наконец-то Леди Баг попалась. Теперь она никуда от меня не денется, и я ее уничтожу. О нет, Леди Баг попала в руки Бражника, и Супер-Кот спешит ей на помощь. Он вызывает флага и превращается из Эдриана в супергероя. Вперед, Супер-Кот, спаси свою любимую! Эдриан, у тебя мало времени и нужно действовать очень быстро, пока Бражник не увидел, что ты помогаешь Леди Баг. Когда он оборачивается, нужно прятаться, а когда отворачивается, то снова пытаться развязать ее. Давай скорее, поторопись! Все получится! О нет, нас заметили, но у нас есть еще одна попытка. На этот раз Супер-Кот точно спасет Леди Баг. Он старается изо всех сил развязать веревки, но они слишком туго затянуты. С одного раза не справится. А Бражник пока замышляет, как он разделается с Леди Баг. Выбросит ее в озеро или отправит на ракете в космос. Но Супер-Кот этого не допустит. Yes, мы спасли ее! Отличная работа, ребята! Если вам понравилось, то ставьте пальчик вверх и подписывайтесь на наш канал. До скорых встреч! Пока-пока!